не имею, к сожалению, права разглашать данные досудебного следствия. Могу лишь только сообщить о том, что возбуждено уголовное дело по статье 274, часть 3, часть 2, пункт 3, я уж точно не помню. И сейчас, собственно, я не то что привлекаюсь, а меня доставили, скажем так, принудительно, как свидетель с правом на защиту. Естественно, я выразил свое возмущение. Все, пошли. Нет, пойдем. Все, пошли. Хорошо. А что? Нет, мы сейчас пойдем Как в машину. отношение было? Ну, если говорить не про суть уголовного дела, а про отношения, то следователь достаточно грубо себя вел, он грубил даже адвокату, несмотря на то, что адвокат несколько раз ему сделал обращение о том, что давайте корректно, вежливо общаться. Мы с адвокатом предельно вежливо, ни разу не повысили голос, предельно вежливо с ним общались, отвечали на все его вопросы, подчинялись всем его требованиям, но, к сожалению, следователь почему-то очень агрессивно настроен. Я не знаю, как будто я чем-то лично его обидел. У него такое отношение было. Непонятная для меня агрессия, такая немотивированная. Такой вопрос, Лукман, скажите, с учетом того, что сейчас такое ужесточение в отношении журналистов, есть какое-то внутри опасение, что серьезную статью вам вменяют, что могут посадить? Есть вообще страх? Вы же знаете, что исходя из опыта Тимирлан и Янцебек, до этого журналистов, вы же видите, что их дела высосаны из пальца и шиты белыми нитками, и это ни разу не остановило полицию или прокуратуру. Их всех там, несмотря на абсурдность обвинений, уголовные дела составлялись, людей арестовывали до суда, а потом еще и, соответственно, сейчас с Тимирланом мы, соответственно, наблюдаем вообще абсурд какой-то в судебном процессе. Поэтому ничего исключать не буду. Нужно понимать, в какой стране мы живем, при каком политическом режиме, поэтому ничего исключать не буду. И здесь я не буду говорить о том, что я в безопасности. Сейчас, есть достаточно высокий уровень опасности тем, что это дело может закончиться, в том числе и тем, что завтра я могу и не выйти из кабинета следователя уже на свободу, а может быть там выбрана какая-то мера пресечения. Еще вопрос такой, скажите, может ли быть так, что это всего лишь был повод, и на самом деле задержание связано с вашими критическими замечаниями в отношении системы и вообще политического режима? Опять-таки, это я говорить никак не могу, потому что если я сейчас скажу или да, или нет, это опять будет растолковано ими как то, что я разглашаю данные досудебного расследования. Поэтому, увы, я. Вы наблюдали последние дни за собой слежку, возможно, там НСД или там КНБшников, как-то что-то было, какое-то подозрительное что-то? Нет, такого демонстративной слежки я не видел, честно говоря. Но сегодня, когда мы подходили к месту задержания, после съемок мы сделали довольно большой круг, я сразу понял, что эти люди стоят не просто так, и эти полицейские машины стоят не просто так. Кто сейчас у вас адвокат и насколько вы доверяете ему? Вот мой адвокат. Я абсолютно ему доверяю, то есть абсолютно квалифицированный человек. Он сразу же вошел, сразу обратил внимание на те процессуальные нарушения, которые были допущены. Он меня об этом спросил, какие процессуальные нарушения, то есть есть ли у меня претензии. У меня нет оснований не доверять адвокату. Спасибо большое. Хорошо, что вы вышли, я рада. Спасибо.